Всем привет. Да, это песня такая. Я принес тебе в подарок не тюльпаны, не жасмин, не пионы и не розы, не подснежники с вершин. Я беру жар птицы, подарю тебе в день ненастный, в час, когда постучится вдруг беда и не справится тебе одной. Две монеты брось в огонь, и перо 3 раза тронь, и жар птица прилетит за мной. Если ты не веришь в чудо, ты поверь в мою любовь. Только место понадежней для подарка приготовь. Надо лишь поверить в магию любви. В день ненастный, час, когда постучится вдруг беда и не справится тебе одной. Две монеты брось в огонь, и перо 3 раза тронь, и жар птица прилетит за мной. Благодарю. Я не читаю, чтобы не отвлекаться. Прочитаю, забуду текст. Ноты промажу. Самое страшное. Ноты не попасть. В магию любви. В день ненастный, в час, когда постучится вдруг беда и не справится тебе одной. Две монеты брось в огонь, и перо 3 раза тронь, и жар птица прилетит за мной. Две монеты брось в огонь, и перо 3 раза тронь, и жар птица прилетит за мной.